Так, всем привет. Сейчас я покажу, как попасть на новую зону. Блядь, как этого не хватает этих лав. Так, вот когда она показывала мной, как прыгать туда, ну, вы делаете все так, ага, ну, и прыгайте, ну, сюда вот. Так, вы оказываетесь. Сейчас отлагаем. Момент. Ну, вот и тут примерно. И это ближе к упавшему вертолету. Ну, двигать оттуда. Сейчас я покажу. Ну, как добежать, я так думаю, вы сами сможете по-любому. Я вот это место чисто случайно нашел сам. Он и сам вертолет. Тела есть. В карте вижу. Так, ладно. Вот когда вы там нажали по квесту, вот это вот исследует вертолет. Вы можете, ну даже можете его не исследовать, этот вертолет по квесту, не обязательно. Вот отбегать от вертолета, видите вот эту аномалию, да? Вот прыгаете в эту аномалию, вы попадаете в новую зону. И есть второй способ, как туда тоже попасть. Сейчас попробую показать вам. Вот покажу пока, где эта аномалия находится. Вот здесь вот. Видите, ну недалеко от вертолета попавшего. Прыгать туда. Все. Мы перемещаемся в другую зону. Я там побегал немножко, полутал и нашел много хороших оружий, с которыми я уже не бегаю. Но так было прикольно.